本塞车，就像加班。自从在宝鸡寂静，中山高15分钟，OK 了有。Даже не видел, нахуй. Вот только мы пятером, нахуй, все. Сейчас. Я вот уехал, возвращаюсь. Все, лежит, да? И вернусь. Валяется что-то. Что-то валяется. О. Bye-bye trailer.
Я просто не знаю, що сказати. Пані мені фото. Що? Так, настановка. Такий. 12-метрова. Сцена якраз глупна. Такая вот она. Что так, неплохо. Коробка из бандика. Так, неплохо. Что ты гонишь, Амин? Ты хочешь поехать?